Когда этот мальчик очнулся после 5-летней комы, все были счастливы. Но как только он увидел свою маму, он закричал и попросил ее уйти. Затем он рассказал врачу кое-что ужасное об этой женщине. Стивен и Лиза были красивой и любящей парой. У них был мирный и счастливый дом, но их жизнь превратилась в сущий ад, когда их сын Дэйв внезапно заболел. У него начались ужасные головные боли, бессонные ночи и усталость. Через несколько дней его состояние ухудшилось, и родители срочно доставили его в больницу. Несколько дней спустя у Дэйва диагностировали энцефалит, воспаление активных тканей головного мозга, вызванное инфекцией или аутоиммунной реакцией. Несмотря на надлежащий уход, состояние Дэйва не улучшалось. Довольно скоро он потерял подвижность. Шли дни, его состояние ухудшалось, и он впал в кому. Стивен и Лиза были опустошены. К сожалению, все, что они могли сделать, это наблюдать, как их сын беспомощно лежит на больничной койке. Лиза не могла понять, почему с ее сыном случилась такая трагедия. Раньше он был энергичным и здоровым, а потом неожиданно впал в кому. Все это повлияло на нее морально и физически. Она начала терять вес и потеряла интерес к занятиям, которые раньше приносили ей радость. Стивен, напротив, был жизнерадостным человеком. Он встречался с разными врачами и консультантами в надежде найти решение проблемы своего сына. К сожалению, все его усилия оказались безуспешными. Проходили месяцы, но Дэйв оставался в вегетативном состоянии. Ему было всего 7 лет, но он переживал трудности, с которыми большинству взрослых не доводилось сталкиваться даже за всю свою жизнь. Пока супруги надеялись, что все наладится, врач вызвал их к себе в кабинет и сказал, что мальчик останется в коме до конца своей жизни. Что еще хуже, он сказал им, что Дэйва уже ничего не спасет, и посоветовал отвезти его домой и надеяться на чудо. Вы когда-нибудь испытывали чувство беспомощности? Тот ужасный момент, когда вы не можете спасти своих близких, даже если вам этого очень хочется. Именно это почувствовали родители Дэйва, когда услышали слова доктора. Не имея другого выбора, они забрали ребенка домой и заботились о нем. 5 лет спустя Дэйву было 12 лет, а это означало, что он провел 5 лет своей жизни в этом ужаснейшем состоянии. Оставалась ли у него хоть какая-то надежда? Все задавались вопросом. Несмотря на все это, Стивен не терял надежды и продолжал заботиться о своем сыне. Каждое утро он пел для него и нежно гладил его по волосам, обливаясь слезами. «Сынок, если ты меня слышишь, мне нужно, чтобы ты боролся. Ты нужен маме и папе. Пожалуйста, продолжай бороться, малыш. Мы так сильно тебя любим», — повторял отец. К сожалению, Лиза не была такой жизнерадостной, как ее муж, и стала тенью прежней себя. Она не была продуктивна на работе, поэтому ее уволили. Она плакала утром и ночью и стала агрессивной по отношению ко всем, особенно к Стивену. Лиза выплеснула на него свою боль и разочарование. Однажды вечером Стивен разозлился на нее. «Тебе нужно взять себя в руки. Ты не та женщина, на которой я женился. Когда мы в последний раз проводили время вместе? Когда мы в последний раз сидели за одним столом?» — прокричал он. «Да, я изменилась. Вот что происходит, когда твой сын 5 лет находится в коме. Я ненавижу это. Я ненавижу свою жизнь. Я устала», — прокричала в ответ Лиза. Когда-то они были любящей и веселой парой. Они понимали друг друга, но с тех пор, как здоровье Дэйва ухудшилось, они постоянно ссорились. Иногда они ложились спать, не сказав друг другу ни слова. Довольно скоро Лиза начала испытывать неприязнь к своему сыну. Она чувствовала, что его болезнь отнимает у них радость и счастье, которые когда-то были в их семье. Почему он просто не проснется? Неужели он не знает, как это больно — сидеть и ждать? — спрашивала она своего мужа. Однажды Лиза сидела на кровати и предавалась воспоминаниям. Она думала о тех днях, когда они все вместе ездили в отпуск и держались за руки. Она помнила смех, слезы радости, но теперь все это ушло. И все из-за Дэйва. В тот момент ей захотелось повернуть время вспять. Она устала плакать, ждать и надеяться. Ей хотелось, чтобы ее сын поскорее проснулся. Она устала от всего этого.
С этими мыслями Лиза потеряла контроль над своими эмоциями, поэтому она спрыгнула с кровати и пошла в комнату Дэйва. Она презрительно посмотрела на него и со слезами на глазах наговорила ужасных слов своему дорогому сыну. Если бы она только знала, что эти слова деморализуют его. Если бы она только знала, то позже пожалела бы о них всем сердцем. Произнеся эти слова, Лиза убежала в свою комнату и выплакала всю душу. Она даже поклялась никогда больше не заходить в комнату сына. Но однажды ночью Лиза снова потеряла контроль над собой и попыталась покончить с собой. «Это так больно. Я устала», — сказала она своему мужу после того, как он помешал ей причинить себе вред. В этот трудный период Стивен был рядом со своей женой и часто давал ей советы. Путь к счастливому концу не всегда бывает безоблачным, но все, за что стоит бороться, определенно стоит усилий. Давай продолжать бороться. К сожалению, психическое здоровье Линды ухудшилось, и муж отвез ее в больницу. Она была госпитализирована, и с помощью психолога ее состояние улучшилось. После этого Лиза стала намного стабильнее, и они с мужем вновь разожгли былую страсть. Лиза также получила новую работу, на которой старалась изо всех сил. Лиза и Стивен поддерживали друг друга и не теряли надежды на то, что их сын поправится. Не имело значения, пройдет 1 день или 100 лет, прежде чем Дэйв выйдет из комы. Пара наняла няню по имени Роза, которая присматривала за их сыном. Роза также была другом семьи и хорошо заботилась о Дэйве. Через несколько месяцев после того, как Роза начала работать, в семье произошло нечто невероятное. Роза убирала комнату Дэйва, когда вдруг услышала слабый звук. «Кто это?» — спросила она, но никто не ответил. Через несколько секунд она услышала тот же стон, но только тогда поняла, что звуки издает Дэйв. Она бросилась к нему, и через несколько секунд после того, как она добралась до него, мальчик попытался заговорить, затем открыл глаза и снова закрыл их. Увидев это, Роза закричала во всё горло. Она не могла поверить своим глазам и была вне себя от радости. Как только родители вернулись, взволнованная Роза рассказала им обо всем, и они бросились в комнату Дэйва. «Малыш, ты здесь?» — спросила Лиза, и в этот момент Дэйв открыл глаза, посмотрел в ее сторону и снова закрыл их. Супруги не могли поверить своим глазам. Не теряя времени, они срочно доставили мальчика в больницу. Врачи ввели Дэйву внутривенные и другие поддерживающие препараты. Через несколько недель он, наконец, смог говорить, и тут произошло нечто неожиданное. Как только Дэйв увидел свою мать, он закричал и попросил ее немедленно уйти. «Сынок, это я, твоя мама», — сказала Лиза, но Дэйв закричал еще громче и велел ей уйти. Стивен бросился к жене, обнял ее и вывел на улицу. Дэйв и его врач были единственными, кто находился в палате, поэтому врач осторожно спросил его, почему тот не хочет видеть свою маму. Ответ мальчика был ужасающим. «Моя мама ненавидит меня, и теперь я тоже не люблю ее», — сказал мальчик. Затем он сказал врачу, что пока он был в коме, он осознавал все, что происходило. «Мама ненавидела меня и хотела, чтобы я умер, чтобы они с папой снова могли быть счастливы», — признался он врачу. Врач пересказал Стивену и Линде все, что сказал их сын. Услышав слова доктора, глаза Линды наполнились слезами, и она горько пожалела о своих словах. Ей было так неловко смотреть сыну в глаза. Поэтому каждое утро она посылала ему открытки ручной работы со словом «прости». После того, как она делала это в течение недели, она решила извиниться лично. Они с Стивеном пошли вместе и попросили прощения у своего сына. Стивен также объяснил, что Лиза не желала ничего из этих слов, просто в то время ей было очень тяжело. Дэйв придвинулся ближе к маме и со слезами на глазах сказал: «Мамочка, я прощаю тебя». Затем он поблагодарил своих родителей за поддержку, которую они оказывали ему на протяжении последних нескольких лет. Месяц спустя Дэйва выписали из больницы. Он еще не мог ходить, поэтому его пересадили в инвалидное кресло, но врачи заверили его, что он скоро встанет на ноги. Родители Дэйва оказывали ему всю необходимую поддержку. И снова они были счастливой семьей. Дорогие зрители,
А вы бы простили маму на месте Дэйва? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.